и свое включу. Так. Новые свечи. Как по мануалу. Первый запуск. О. Так тихонечко он работает, Да. а тогда ж не так работал. Ну, даже настроился. Сейчас он прогреется, еще тише будет работать. А если ему мотор? Посмотри, а направлять на... А, нет, чуть-чуть тоже видно. Сейчас будем пробовать на новых свечах ехать.